Привет, друзья! Путешествуя по странам и городам, мы нередко восхищаемся изысканными архитектурными сооружениями, живописными парками и другими интересными объектами. И очень редко мы задумываемся о том, откуда такая роскошь и красота. Мы совсем не замечаем корень этого богатства, расположенный вдали от туристических достопримечательностей, непрезентабельные на вид промышленные зоны, заводские корпуса, складские и портовые сооружения, без которых всего этого богатства не было бы. Ибо, как гласит старая украинская поговорка, «Буде хліб, буде и пісня». Был такой корень и у города Первомайский Харьковской области, который более полувека назад начал активно строиться вместе с химическим комбинатом. Огромные залежи качественной поваренной соли, перспективные месторождения газа и удобные транспортные и энергетические коммуникации предопределили рождение нового предприятия и города. Возведение нового производства и города-спутника было объявлено тогда комсомольской стройкой. Со всего Союза сюда стали съезжаться строители и производственники-химики. И в 1964 году началось активное строительство. Предприятие первоначально было запроектировано с учетом разведданной сырьевой базы, залежей соли, Ефремовское месторождение, и природного газа, Щебелинское месторождение. Наличие данных природных ресурсов определило профиль предприятия как крупного производителя хлора и хлорорганических продуктов. Впоследствии с уточнением фактических объемов газа Щебелинского месторождения была произведена корректировка генерального плана развития предприятия с изменением его профиля. Химкомбинат начал именоваться Первомайским. Появились первые автодороги, затем первые котлованы и фундаменты будущих цехов. А буквально через год были возведены первые корпуса. Через пару лет окружающий пейзаж разительно переменился. Там, где еще совсем недавно было чистое поле, уже явственно прорисовывались контуры будущего химического гиганта. Новые корпуса росли один за одним. Параллельно выстраивалась и производственная база субподрядных организаций. Одним из первых объектов, построенных на предприятии, была ТЭЦ, строительство которой было завершено в 1968 году. Мощности ТЭЦ обеспечивали выработку электроэнергии 44 мегаватта и пара высокого давления до 300 тонн в час. В 2007 году ТЭЦ была выделена из состава предприятия в самостоятельное государственное предприятие. Химический завод как локомотив тянул за собой создание других производств. Началось строительство завода железобетонных конструкций ЖБК-2, расширялась сеть подъездных путей, возводились складские помещения, прокладывались различные подземные коммуникации. В 1969 году уже был возведен главный корпус и смонтированы первые два водогрейных котла, а в зданиях машинного зала и котельного отделения полным ходом шел монтаж оборудования. В 1971 году был принят в эксплуатацию цех по производству комбинированных протравителей семян мощностью 30 тысяч тонн в год. В цехе нарабатывались химические средства защиты различного класса на основе привозного сырья, в том числе и действующих веществ. Максимальная выработка была достигнута в 1984 году и составила почти 40 тысяч тонн. Производство было прекращено в 1995 году. В 1972 году на основе привозного хлора было введено в эксплуатацию производство хлорной извести мощностью 24 тысячи тонн в год. А производство остановлено в 2007 году.
И в 1972 году Первомайская ТЭЦ дала первое электричество. А уже в 1977 заводская теплоэлектроцентраль была введена на полную мощность. Производство хлора и каустика было принято в эксплуатацию в 1975 году. Проектные мощности производства, в составе которого был цех по разливу жидкого хлора в мелкую тару, производство хлорного железа и дезинфицирующих средств на основе гипохлорита натрия составляли по соде каустической 166 тысяч тонн, по жидкому хлору 147 тысяч тонн, в контейнерах 10 тысяч тонн, в баллонах 2000 тонн, по дезинфицирующим бытовым средствам 5500 тонн в год. Максимальный выпуск каустической соды был достигнут в 1988 году – 167 тысяч тонн. В 1976 году на предприятии было введено в эксплуатацию производство синтетических моющих средств мощностью 60 тысяч тонн в год. Максимальный выпуск продукции на этом производстве достигнут в 1989 и составлял 60 300 тонн. В 1996 году производство синтетических моющих средств было выделено из состава предприятия. В 1978 году было принято в эксплуатацию производство ПВХ проектной мощностью 50 тысяч тонн в год. Производство строилось с использованием технологий и оборудования ГДР. Производство работало на закупном винилхлориде. Производство остановлено в 2006 году. В 1979 году на предприятии было введено в эксплуатацию производство хлорокиси меди мощностью 12 тысяч тонн в год. Производственные мощности были освоены в 1982 году, а в 2005 производство хлорокиси меди было остановлено. Благодаря активному строительству и развитию предприятия и поселка Первомайский, молодые специалисты, устраивающиеся на химпром, жилье получали довольно скоро, а потому молодежи в поселке было много. Многие технологии, применяемые первомайскими химиками, были уникальными. Именно на химзаводе появились прообразы нынешних персональных компьютеров, первые ЭВМ, на которых работали люди с загадочной профессией программист. В 1984 году было принято в эксплуатацию производство дихлорангидрида терафталевой кислоты мощностью 7000 тонн в год. Чуть позже, в 1986 году, производство изофталевой кислоты мощностью 12 тысяч тонн. Оба производства были ориентированы на военно-промышленный комплекс. Производство дихлорангидрида было остановлено в 1988 году. Выпуск изофталевой кислоты прекращен в 1993. Последним крупным технологическим производством, построенным на предприятии, является опытно-промышленное производство фунгицида, освоение которого было начато в 1988 году и прекращено в 1991 в связи с проблемной технологией производства. Кроме указанных крупных технологических производств, в состав предприятия входят цех картонной тары, построен в 1972 году, цех по производству изделий из пластмасс, а также вспомогательные ремонтные и транспортные цеха, обеспечивающие жизнедеятельность предприятия: ремонтно-механический, ремонтно-строительный, антикоррозийный, железнодорожный, азотно-кислородный, хозяйственный и очистные сооружения. На предприятии функционировали газоспасательный отряд, объектовая пожарная часть, санитарная лаборатория, комбинат общественного питания, складское хозяйство и другие. Предприятие было связано с железнодорожной станцией Лихачево,
расположенное на расстоянии 1,5 километра от входного железнодорожного поста «Химик». Питьевое водоснабжение осуществлялось из собственных артезианских скважин. Для технологических нужд использовался пар, вырабатываемый ТЭЦ. Отличительной особенностью предприятия было наличие очистных сооружений, обеспечивающих бесточную работу всех действующих производств. Сточные воды подвергались глубокой очистке и возвращались на производственные нужды. Общая площадь, занимаемая предприятием, составляет 430 гектар. Максимальная численность промышленного персонала предприятия в конце 80-х годов достигала 6800 человек. В работоспособном состоянии находятся рассолодобывающие скважины предприятия. Разведданные запасы каменной соли Ефремовского месторождения по оценкам Государственной комиссии по запасам природных ископаемых составляют более 570 миллионов тонн. Данного количества соли достаточно для эксплуатации предприятия на протяжении лет 500, при годовой выработке хлора 100 тысяч тонн в год. Соль имеет высокие качественные показатели и по оценке Государственного научно-исследовательского института галургии может быть использована для пищевых целей. На предприятии был ряд производств, выпускавших продукцию только здесь и больше нигде. Продукция предприятия поставлялась более 300 потребителей не только страны, но и за рубеж. Ежегодно производилась продукция на сумму более 230 миллионов советских рублей. При этом производство расширялось, строились новые цеха. Но не в одних экономических показателях дело. Для многих работающих на предприятии завод без преувеличения был вторым домом. Ведь помимо выполнения производственных задач велась большая общественная работа. Помимо различных спортивных соревнований проводились всевозможные конкурсы и смотры художественной самодеятельности. В собственности предприятия «Химпром» были базы отдыха на территории района и даже на берегу моря. Регулярно при поддержке профсоюза организовывались выезды в выходные дни на Азовское море. Был и свой пионерский лагерь «Аист» в Гамальшанском лесу под Змеевым. Немало первомайских мальчишек и девчонок проводило там лето. Развивался завод, рос и Первомайский. И в конце 1991 года дорос до статуса города. В 1992 город получил статус «Город областного подчинения». Однако ничего не вечно. Развалился нерушимый союз, а вместе с ним нарушились и экономические связи. И первомайский химический гигант вдруг захромал, стал спотыкаться. Уже свое 30-летие Химпром отмечал в тревожной обстановке. Но руководители цехов и производств, которые в свое время строили и пускали завод, все же верили, что все наладится. И потихоньку предприятие пыталось приноровиться к новым условиям. На пороге нового тысячелетия надежда на возрождение не умирала. Вынашивались всевозможные планы по его реанимации. Однако надежды на светлое будущее завода не оправдались. Завод неуклонно валился. Более перспективные производства, такие как производство синтетических моющих средств, отсоединялись. Остальные постепенно закрывались. Вместе с заводом потихоньку чахнул и город, ибо денег на поддержание инфраструктуры не было. Продукция завода оказалась невостребованной. Сначала предприятие лишилось поставок сырья, используемого для производства винилхлорида, а чуть позже не стало рынка сбыта хлора. В итоге Химпром начал постепенно увязать в долгах, накопив их до отметки 165 миллионов гривен. Одним из крупнейших его кредиторов стала поставляющая на завод газ госкомпания «Газ Украины».
по инициативе которой было возбуждено дело о банкротстве Первомайского государственного предприятия. Пойти на такие радикальные меры эту дочку НАК «Нафтогаз Украины» заставил не столько большой долг первомайских химиков, сколько туманные перспективы его погашения. В последние месяцы Химпром даже перестал реагировать на периодические отключения от газоснабжения. Шанс вернуть свои деньги «Газ Украины» получил в 2003 году, когда Минпромполитики, контролирующая в то время Химпром, заявила о готовности способствовать восстановлению его работы. И уже в конце 2004 года предприятие возобновило производство поливинхлоридной смолы, одного из компонентов, использующихся при производстве пластмасс поливинхлорида. Этот факт должен был бы гарантировать высокий спрос на продукцию предприятия. Но ренессанса в Первомайском так и не дождались. При производственном потенциале в 3500 тонн ПВХ смолы в месяц по факту производилось до 1500 тонн. А в 2005 году в жизни Химпрома началась новая черная полоса. Хозяйственный суд Харьковской области начал очередную процедуру его банкротства. Если бы тогда государство подставило плечо Химпрому, он и на этот раз смог бы выйти из банкротства. Для этого было достаточно лишь обеспечить рентабельное производство хлора и каустической соды, двух столпов, на которых базировался бизнес завода. Но поскольку инвестиций в производственные мощности не осуществлялось, изготавливать эту продукцию было невыгодно. А простой этих мощностей автоматически парализовал вторичное производство – полиэтиленовой пленки и гофротары. Потом стало известно, что восстановить работу Первомайского химпрома невозможно, и предприятие было стерто с карты химической отрасли Украины. Хозяйственный суд Харьковской области признал его банкротом и открыл ликвидационную процедуру. Потеряв надежду привлечь денежного инвестора, с подачи кредиторов Химпрома его имущество было арестовано и выставлено на торги. С молотка ушли не только корпуса, но и эстакады, железнодорожные линии и даже ограждения завода. На предприятии было срезано отопление, трубы водоснабжения и прочее. На распродаже активов этого предприятия наверняка нажился не один десяток бизнесменов. Первомайский химпром был одним из самых крупных производителей хлора в Союзе. Он обеспечивал 30-тысячный город работой, содержал коммунальную сферу, существенно пополнял местный бюджет. В 2009 году на митинг выходили работники химпрома. Людям по несколько лет не выплачивали заработную плату. По данным организаторов митинга, руководство химпрома задолжало бывшим сотрудникам около 20 миллионов гривен. Руководство обанкротившегося химпрома, чтобы погасить долги перед работниками за несколько лет, распродает имущество. Но фирмы, которые должны были купить 2 цеха за 13 миллионов гривен, заплатить сразу такую сумму не в состоянии. Поэтому погасить перед сотрудниками долг полностью по зарплате руководство химпрома не смогло. В 2012 году на заводе началась подготовка к вывозу за пределы Харьковской области непригодных пестицидов с Первомайского химпрома. По состоянию на 8 мая 2012 года на территории химпрома перезатарено приблизительно 400-500 тонн опасных веществ и планировалось вывести 4-5 машин. На химпроме хранилось 915 тонн вредных химических веществ. Еще стояли основные корпуса предприятия, но оборудование уже было разукомплектовано, и точка возврата пройдена. В год Евро-2012 уцелевшие остатки мебели и прочего неметаллического хлама, оставшегося в здании завода управления, разбирали организации города и района. Ну а потом развал, разгром, уничтожение уже поработавших производств и еще не освоенных. Одним из последних живых объектов завода была ТЭЦ, но ей с появлением новых котельных пришел неизбежный конец.
Ехал в поисках лучшей жизни или отправился в дальние края на заработки. Кто-то сумел перестроиться, а кого-то уже и нет. Остались только старые фото и видеоархивы, стадион и дворец культуры с загадочным для современной детворы названием «Химик». В 2015 году был презентован проект реанимации химпрома, на площадке которого собирались строить завод по выпуску каустической соды. Но все так и осталось только на бумаге. В наше время на месте завода теперь только один пустырь.